стихотворение про муху. Вообще оно посвящается памяти погибших животных. Мухи зимой не летают, они дожидаются лета. Лапки мохнатые скрючи спят по сугробами где-то. Глазки у них не смотрят, крылышки их замерзли. В тонком хитиновом платье не полетишь по морозу, но с первым лучиком солнца, с первым звоном капели жизнь просыпается в мухе. Муха бьется в оконце, муха стремится на волю, к теплой навозной куче. В этой навозной куче мухины райские кущи. Муха, она как птица, небо ее стихия, но люди мух убивают. Плохие вы люди, плохие. Где вам рожденным ползать? Мухи понять свободу. Нет у вас пару крыльев. Уроды вы люди, уроды. Чтоб уничтожить муху, много ума не надо. Хлопни ее полотенцем или опрысни ядом. У мухи нет даже жала, ей защищаться нечем. Но все-таки с каждым годом мух не становится меньше. Муха есть в каждом доме, в каждом анасортире. Муха, вот символ жизни, если смотреть пошире. Я говорю вам, люди, вы мужики и бабы, если не любишь муху, то уважай хотя бы.